Юлия Симбирская, жил-был Димка. До свидания. Я стою у подъезда и жду маму. Сегодня мы уезжаем на море. На все лето. Мы будем жить в белом домике и слушать, как море ворочается и дышит рядом. В моем рюкзаке притаились настоящая трубка и маска для подводного плавания. А надувной круг в синюю полоску мы решили не брать. Мне ведь не 5 лет. Жалко, что папа едет с нами совсем на чуть-чуть. Я стою и смотрю на кота Черныша, который сидит под балконом и грызет рыбью голову. Это Розина бабушка принесла, потому что Черныш ничей, а полоски в окне нет. Там вообще никого нет, кроме дяденьки в бумажной пилотке. Он шлепает на стену розовые лепешки, размазанные их треугольной лопаткой. На подоконнике стоят банки с краской и какие-то железные штуки. В общем, там ремонт. Иногда дяденька поворачивает и видит в открытом окне и кивает мне головой на розовую стену. Мол, как получилось? Я киваю в ответ. Хорошо, значит. А где полоски? Спрашиваю я и сразу натягиваю панаму на нос, потому что вспоминаю, что полоски я выдумал. Полоска? Удивляется дяденька. Слушай, а ты прав? Полоска, значит, бы увеличила пространство, так сказать, завертикалила бы его и подняло потолки. Дяденька скрывается в глубине квартиры, а я думаю, что полоски бы ничего не завертикалили, и поднять потолки он точно не сможет. Он смог бы обои порвать или на полу написать, но его ведь все равно нет, я его выдумал. На нашей площадке тут и там пушатся одуванчики. Мы с Наташей вчера плели ей косу из одуванчиков. Длинная получилась. Я запрокидываю голову и смотрю на Наташин балкон. Там пусто, и окна все закрыты. Наташа уехала вчера, и я знаю, что она сейчас не выйдет, не помашет мне. Но все равно смотрю, как трепыхается на прищепке ее голубой носовой платок. Он провожает меня к морю за Наташей. До свидания.